Орал я, когда козлов увидел, говорю, козлы два бегут. Все, какие вот это, козлы? Они вот сзади приезжали. Они блядь. Уже дорогу перебежали. Да ты заорал. Долбоеб, нахуй, ты здесь орал, они оттуда прибежали, блядь. Баран ебаный. Я орал, когда они на дороге были. Серёге, ты орал? Ну и чё? И перед тем, как ты орал, вы этого убили и втроем к нему побежали. Ой, козла убили! Никто к нему не бежал, блядь. Блядь, рассказывай, руками машу, блядь. Да идите вы нахуй. Серега начал, блядь, добивать. Я говорю, Серега, не добивай. И начали и орать всё. Потом руководить. Никто не орал, блядь, ты орёшь. Загонщик, блядь. Паша шел по бугру. Серега шел внизу, а Гена ебашил, хуй зайди, загон еще, ползагона еще, а вы стрельнули, заткните ебало и стойте дальше. А мы что делали? А ты побежал орать, блядь. Я пошел посмотреть. Хули его смотреть? А когда увидел козлов, они тебя пробежали, я начал орать. Я а ты стоишь в машине, блядь, а козлы уже дорогу перескочили, я заорал. Да я их видел, куда мне стрелять, три дурака здесь стоят, они прибежали с обратной стороны. Ну а что ты надо было стрелять с ружья, блядь? А, ты какой стоял? Это тебе кажется? Они тебя оббежали, и не придурок, блядь. Я придурок. Я понимаю, а ты не придурок, блядь. Серега, Паша, побежали смотреть. А ты-то пенсионер, ебаный, блядь. Смотреть, козла побежал. Да и не смотреть. И рассказывать, блядь, что тут я происходит. Я пошел посмотреть, где он лежит, блядь. Серега начал два раза забивать. Хули его смотреть. Не трогай его. Я тебе сказал по рации. Валяется, хули его долбить, он валяется уже, он я видел. Долбил, подымет, блядь. Блядь, упадет, подымет голову. Они хуярят, блядь, что по нему стрелять, блядь.